Смотрите, сейчас мы сделаем так. У нас есть команда, которая быстро, в течение 5-10 минут, поговорит с мэром, услышим его позицию, выскажем позицию народа Украины, услышим его понимание. Как он воспринимает территориальную громаду? Что он вкладывает? Какой смысл мэр города вкладывает в понятие территориальной громады? Юридический. Юридический смысл. Как он относится к тем законным? конституционным правам граждан, проживающих на этой территории, как он их защищает, как он улучшает экономическую составляющую которые, людей, которые проживают да, в этом городе. Ну, пообщаемся, как старые добрые друзья. <и> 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 как как выполняет указ президента про будущее гражданского сообщества? Да, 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 Мы не да, хотим А потом да, здесь это... да, дадим да, наше да, общее, да, общее да, интервью. Да, это, кстати, Одна из оппозиционных телекомпаний в Луганском регионе, а у нас большая область, у нас восточный регион, это 2,5 миллиона э, э, народа у нас здесь живет. Так вот, единственная телекомпания это ИРТА, которая на, Мурокий, э, да, на, на своих, э, э, своих программах говорит правду. Это очень важно. Вот. Это своего рода ТВА в нашем регионе. <сёк> а вот это все да, мы сейчас... <сёк>